Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Елена Ледней, практикующий таролог. Сегодня я хочу рассказать о том, что такое карта-сигнификатор. Карта-сигнификатор – это карта вопрошающего или карта человека, на которого вы делаете расклад. Использовать ли сигнификатор в работе с картами Таро – это дело ваших личных предпочтений. Можно с помощью карты сигнификатор настраиваться на информационное поле человека, на которого вы делаете расклад. А можно этого не делать. Можно выбрать карту сигнификатор, допустим, если вы делаете расклад на женщину разведенную, вы можете взять королеву мечей в качестве сигнификатора и настроиться на ее информационное поле. Если вы делаете расклад на мужчину, Допустим, женатого, успешного в бизнесе, финансово обеспеченного и обеспечивающего свою семью, мужчины, для которого материальные ценности стоят на первом месте, то вы можете взять короля Пентаклей. Если вы делаете расклад на молодого человека, вы можете взять кого-то из рыцарей. Если, допустим, с этим человеком у вопрошающего конфликт, и он хочет узнать, как с этим человеком у него будут дальше развиваться отношения, то на э, вот этого конфликтующего человека можно взять в качестве сигнификатора рыцаря мечей. И так далее. Что еще можно делать? Можно еще выбирать карту сигнификатор по э, знаку зодиака. Допустим, если вы делаете расклад вопрошающему и э, знак зодиака у него лев, значит вы берете э, карту масти жезлов, если это совсем молодой человек, там до 25 лет, вы берете пажа. Если это уже будет, э, допустим, зрелая женщина, мать, э, женщина, которая уже построила свою карьеру, реализовала себя в социуме, женщину яркую, которая всегда следит за тем, чтобы хорошо выглядеть, вы тогда берете королеву жезлов, да, допустим, если она львица, если вот по возрасту и по статусу она вот такая, ну и так далее, то есть вариантов много. Если вам так удобно настраиваться на информационное поле человека, на которого вы делаете расклад, берите сигнификатор. Я сигнификаторы вот так, таким образом, не использую. По одной простой причине – я считаю, что если я заранее выберу в качестве сигнификатора какую-либо придворную карту, то таким образом я лишу возможности эту карту выпасть в раскладе. А вдруг в ситуации вопрошающего задействованы другие люди, и тогда эта карта покажет участие этих людей, какое это участие и кто участвует. Либо фигурные карты в раскладе могут показывать способ действия, необходимый вопрошающему, либо к кому обратиться нужно вопрошающему, либо просто характеристику личности вопрошающего, либо человека, на которого я делаю расклад. Поэтому заранее я сигнификаторы не выбираю. Я работаю с сигнификаторами несколько по-другому. Я использую сигнификаторы, которые вытягиваю из колоды точно так же, как и любую карту на любую позицию расклада. И тогда эта карта-сигнификатор, которую я вытягиваю из колоды, будет показывать характеристику ситуации. Например, такой сигнификатор я использую в раскладе «Выбор», там есть карта характеристика ситуации, и она, по сути, и является сигнификатором этой ситуации. Она даст либо характеристику ситуации в целом, обстоятельства, в которых оказался вопрошающий, или она покажет отношение вопрошающего к сложившейся ситуации выбора. Вы знаете, да, расклад выбор, когда у человека есть несколько вариантов, два или больше, как поступить, и он хочет знать, к каким последствиям приведет каждый из вариантов действия. Вот. Но есть тарологи, которые любят работать с картой-сигнификатором, вот с картами двора, которые они предварительно выбирают из колоды. Очень часто карта-сигнификатор присутствует в раскладах Алиции Хшановской и также Веры Анатольевны Скляровой. Вот у них эти сигнификаторы есть. Я очень люблю расклад Алиции Хшановской «Новый союз», там есть карта-сигнификатор. К сожалению, в книге раскладов, где я брала этот расклад, не было указано, определяем ли мы сигнификатор заранее или вытаскиваем его из колоды. Поэтому я решила, что я буду тянуть эту карту из колоды, и она покажет состояние вопрошающее, если я делаю расклад девушки, или состояние мужчины, если я делаю расклад для него. Это расклад, который показывает, встретит ли вопрошающий или вопрошающая новую любовь в течение ближайших шести месяцев. И вот сигнификатор покажет состояние вопрошающего или вопрошающей или, или его отношение к возможности вступить в новые отношения. Вот. То есть вот я работаю таким образом. Сигнификатор карта двора может использоваться для того, чтобы настроиться на информационное поле человека, которому вы делаете расклад. Но можно вполне обойтись и без этого. Вы можете настроиться на имя этого человека, на его дату рождения или просто считать информацию, опять-таки, с информационного поля человека, который заказывает вам расклад. Вот и все. Поэтому пробуйте работать и с сигнификатором, и без него. Практикуйтесь главная практика. И тогда вы сами сможете определить, работать ли вам с сигнификаторами и каким образом. Спасибо за внимание.